информационной волны, которую мы как бы подаем в ответ, вы знаете, когда. Почему я вначале сравнил да, военную, ну, то есть прямой военный конфликт, да, с информационным, как бы, с информационной войной. Потому что когда на тебя идут с автоматами, ты должен защищать свою страну. Да? И поэтому, если мы, мы говорим, что свобода слова это ну, ключевой. Пункт вообще любого там либерального общества свобода слова должна быть. Но когда откровенно на черное говорят белое, и когда переверают абсолютно очевидные факты, и такие и, и это и, и из истории, и из современности, и современности этой по сбитому Боингу, и вообще по всему происходящему сегодня на Востоке. Поэтому мы должны так или иначе защищаться информационно. Поэтому какие-то наши действия направлены на разъяснение скорее. да, Мы ни в коем случае не говорим, что м Россия враг, и мы должны отказаться от нашей истории. Так или иначе, мы прожили много сотен лет рядом, и мы, и, и мы имеем свои корни, и у меня мама русская, и я, соответственно, наполовину. И я с уважением отношусь ко многим э, своим друзьям, и в том числе э, к русской истории, к русской культуре. Да. Есть Санкт-Петербург и много-много как бы, мест, которые вызывают, которые представляют собой международную ценность, мировую. Вот. Но но мы должны помнить, но это не может быть в ущерб и унижению украинской культуры как таковой. Мы самостоятельная, самодостаточная нация, мы народ и мы должны уважать и помнить свою историю, потому что мы совсем о ней как бы забыли. Это первый э, момент. И второй, безусловно, вы правы, мы должны смотреть в завтрашний день и отрабатывать новые современные модели. Мы живем э, в эпоху цифровых технологий, да, мир сегодня настолько быстро прогрессирует, что мы должны э, одним из предложений, когда вот сегодня... Мы выйдем очень скоро публично с этим предложением, э, с учетом того, что э, Украина окружена, так скажем, не самыми демократическими странами соседями, да, это Россия, Беларусь, да, очень много м, интеллигенции, творчества, да, людей, которые ищут свои свободы, ищут места для реализации. Они бегут сегодня некоторым таким, это, это исполнители, художники, там, скульпторы, кому тяжело у себя на родине. Такие примеры есть. Украина может стать современной мекой для Интеллектуалов для людей творчества вот. то, что произошло там в Соединенных Штатах в Силиконовой долине, в Сан-Франциско, куда съехались в один прекрасный день люди технологий, да, и создали то, что сегодня э, задает тон всему миру да, с точки зрения развития технологий, физики, там и многих процессов. Поэтому, безусловно, мы должны наряду с нашей историей смотреть, каким образом Украина может развиваться сегодня, да? привлекать умы. Нет ничего плохого в том, когда украинцы едут учиться за рубеж. Важно понимать программу их возврата домой, да, и и работать на благо своей страны. Ну и не обязательно возврата, может быть и так. Поэтому это достаточно широкая тема и широкий вопрос. И